лидирует, Антонина вторая. Ну, на мой взгляд, субъективный. Если так дальше пойдет, и она нормально попадет в порыв, то у нее есть все шансы при Верштаге отрезать папу, правильно? Какой-то кепка имена. Андрей, что там Коля написал? Коля пытался нас согнать на левую сторону дистанции, но, если честно, очень неохота. Да, она очень хорошо Мы все здесь видно. отцепляем. Давайте не будем рисковать. Давайте. Слегка вправо, господин рулевой, если есть такая возможность. А то, я не знаю, Павел был готов вот нам идти. Чуть-чуть направо можно? Прям сильно. Сильно направо. Ну ладно, отмена, Павел пересел. Тогда можно равнять. Вы меня извините. Не, он опять. Там, скорее всего, Шкот запутался, поэтому слегка Верштаг пошел криво. А где знак? А, Давай вот. доволен, написал Татай. Пытайтесь нам разрешить. А тем временем Арсений, контргалс. Ну это, кстати, какой-то хороший контргалс, потому что правильно? Мою любимую правую сторону на сегодняшний день. Но он не мог тянуть вместе с Тоней. В итоге он накидывает, чтобы сблизиться с Павлом, чтобы контролировать одновременно и Павла, и Тоню. То есть в его позиции, как главное правило парусного спорта звучит, соревновательного, ты всегда должен оказываться между соперником и знаком, на который идешь. В такой позиции ты практически никогда не проиграешь. Соответственно, он сейчас либо тянет до лея до конца и поворачивает, либо он сейчас может опять отвернуть, законтрить Тоню, которая несется слева. Он ее правым галсом подрежет просто на знаке. Да, но если он словит отход в лицо, так сказать, На Ваську поехал. Он слишком умный, чтобы его словить. тоже верно. Мы же доверим, давай. По-моему, он уже на лейлайне, я не уверен. Но у меня есть некоторое ощущение, что пора. Мы ему уже на перерез. О, не будем делать... Да, не мы. Сделаем вид, что это не мы. Сделаем вид, что он сам. А ты его это... Но учитывая, что нас даже Коля не Штрафовать слышит будут. отсюда. Я что-то сомневаюсь, что они там прислушиваются. Он по рации, Коля. Алиса он не с умным слышит видом про- катается Будем надеяться, что не по слышит. дистанции. Делает вид, что она ампайр. Если что, пока вся работа заключается в том, что она один раз флаг подняла. Представляете, мы с вами вообще не халявщики по сравнению с ней. Ну как, когда Тоню раскручивали после Тони. Как будто бы Арсений слегка перетянул. Надо потихонечку подваливать, набирать хода и закреплять преимущество, потому что, ну, Тоня может чисто в теории очень сильно сократить расстояние. Не, мы сильно болеем за Тоню, я же говорю, Арсений дарит ей шансы. Мы болеем за кстати, тоже победителя. дарит много шансов, если честно. Она же первую гонку лидировала с очень хорошим отрывом. Но это ветер, тут никогда не бывает все однозначно. Там что творится? Ну да, кстати, смотрите. Десятка. Арсений действительно подарил очень большой шанс Тоне. Потому что если она сейчас догадается под ним скрутиться, учитывая то, что Арсений перетянул, она имеет очень большие шансы. Крутись. Ай-яй-яй, по корме, ладно. С нашей точки зрения, согласитесь, выглядело, как будто под ним крутишься и фиксируешь себе первое место на огибании, на второй петле. Так, тем временем Павел вряд ли его поднимет.
подкатил очень знатно. При этом отрыв у Арсения. Но отрыв был больше на Лазаровке. Так что Тоня и Павел молодцы. Теперь, как мы уже обсудили, порывы будут быстрее доходить до них. И можно потихонечку сокращать отставание. Есть ощущение, что Екатерина слегка много ветра, и что у нее шкот недобрый. Сказочки пошли.